Причины возникновения кашля: курение, аллергия, физическая нагрузка, оперативное вмешательство, сердечно-сосудистая патология, заболевания щитовидной железы, рефлюкс, эзофагит. Кроме этого, появление данного симптома может быть обусловлено невоспалительными причинами, такими как бронхит, пневмония, ОРВИ, коклюш, туберкулез. Кашель – рефлекторный процесс, развивающийся при попадании в органы дыхания инородных тел, бактерий, вирусов, аллергенов или при выведении секрета бронхиального дерева. Кашель является только симптомом заболевания. Заболевания, вызывающие его, могут быть воспалительного характера, развитие которых обусловлено наличием инфекционного агента. Характеристика кашля после простудных заболеваний. Наиболее частой причиной возникновения кашля являются все такие заболевания органов дыхания, такие как ОРВИ, бронхит, пневмония. Причинами развития в данном случае является инфекционный возбудитель, действующий непосредственно на бронхи или легкие и вызывающий развитие воспалительной реакции. Кашель при этих заболеваниях может быть сухим, но обычно с небольшим количеством мокроты. При несвоевременном или неадекватном лечении, слабом иммунитете, врожденной патологии со стороны органов дыхания, острый бронхит может перейти в затяжной, а затем и хронический, протекающий с периодами ремиссии и обострения в осенне-зимний период. Кашель после бронхита при таком течении может в большей или меньшей форме сохраняться в течение года. В этом случае очень важно проконсультироваться с пульмонологом, пройти дополнительные обследования, чтобы исключить такие серьезные осложнения, как туберкулез или рак легкого. Лечение при этом может включать в себя назначение муколитиков и бронхолитиков, амброксол, АЦЦ и уфиолин, отхаркивающих трав, чебрец, багульник, корень алтея, девасила, ингаляции, общеукрепляющие процедуры, закаливание в период ремиссии, отказ от вредных привычек, назначение средств, направленных на поднятие иммунитета, бронхомунал, эхинация, санаторно-курортное лечение. Лечение пневмонии также должно быть назначено комплексное и включать в себя антибиотики, средства от кашля, витаминотерапию ДР. Это обусловлено тем фактом, что инфекционный процесс может сохраняться еще в каких-то отделах бронхов. Данные объективного обследования, рентген, аускультация при этом могут свидетельствовать о варианте нормы. Чаще подобное явление отмечается у пациентов со сниженным иммунитетом, имеющих сопутствующую патологию. Повторный курс антибиотиков при этом не проводят. Назначают муколитики и отхаркивающие средства, щелочные ингаляции, витаминотерапию. Таким пациентам показано санаторно-курортное лечение. Характеристика кашля, возникающего после перенесенной ангины. Иногда пациенты отмечают появление кашля после ангины. Эти случаи имеют место, когда инфекционный процесс помимо миндалин захватил также бронхи, то есть ангина осложнилась бронхитом. Поскольку лечение ангины подразумевало назначение массивной антибиотикотерапии, то в случае развития бронхита ограничиваются муколитиками и отхаркивающими средствами, а также назначение иммуномодуляторов. Обязательно нужна консультация специалиста в этом случае, так как наличие кашля после ангины может свидетельствовать о ревматической лихорадке. Своевременное и корректное лечение данной патологии будут гарантией хорошего самочувствия на долгие годы. Длительность кашля при коклюше. Коклюш является инфекционным заболеванием, сопровождающимся сухим, лающим кашлем, часто с рвотой. Количество приступов, продолжающихся до 15 минут, при этом может достигать 30 и более. Заболевание может длиться до 3 месяцев. Остаточные же явления кашля после коклюша могут сохраняться еще в течение нескольких недель. Эффективное лечение при этом не разработано. Поскольку на всем протяжении кашель сухой, надсадный, без мокроты, то помимо противокашлевых препаратов рекомендуется прием обильного теплого щелочного питья, отвары трав мати-мачехи, подорожника, шиповника для смягчения горла. Важны регулярное пребывание на свежем воздухе. Причины развития утреннего кашля. Причиной длительного кашля может быть патология лор-органов, фарингит, трахеит, ларингит. У детей, особенно в возрасте до 3 лет, не умеющих еще самостоятельно высмаркиваться, наиболее частой причиной кашля является появление его после насморка. Отделяемое из носа, возникающее при рините, аденоидах, стекая по задней стенке глотки, раздражает слизистую, чем и вызывает появление симптома. Эти же механизмы присутствуют при развитии кашля после сна у ребенка.
Проводить специальное лечение в этом случае нет никакой необходимости. Достаточно применять препараты, направленные на борьбу с ринитом. Остальная симптоматика при этом пройдет самостоятельно. Однако бывают случаи, когда кашель после сна вызывается не только этими обстоятельствами. Часто причинами может быть аллергия или кашель, вызванный курением. Что касается появления кашля после сна, нужно обратить внимание на наличие других признаков, сопровождающих его. Если аллергеном является пух подушек или комнатное растение, находящееся в спальне, то вероятнее всего у пациента могут быть и другие проявления, такие как чихание, зуд в носу или глазах, крапивница. Кашель при этом может быть с бронхоспазмом, то есть протекать затрудненным выдохом, сопровождаться одышкой, свистящими хрипами, слышными на расстоянии. Он может быть сухим или связкой, трудноотделимой мокротой. Помощь в этом случае может устранение аллергена и прием антигистаминных препаратов. Для начальных стадий бронхита курильщика характерно также появление кашля после сна, возникающего на фоне абсолютно удовлетворительного общего состояния. Кашель при этом с белесоватой, а затем и темно-серой мокротой, которая отходит плотным комком. Такая клиническая картина развивается обычно спустя 6-8 лет активного курения и является предупредительным сигналом для пациента о необходимости избавиться от вредной привычки. Без этого все другие меры по борьбе с кашлем после курения будут неэффективны. Пример аллергической природы кашля. Кашель после прививки встречается только в том случае, если речь идет о его аллергическом происхождении. Действительно, аллергеном может быть любое вещество, в том числе и входящий в состав вакцин, таких как АКДС, сывороток. Чаще все такие осложнением прививки является наличие лихорадки. Кашель после моря возникает обычно у детей, имеющих несовершенную иммунную систему. Перемена климата может сказаться на большей восприимчивости к каким-либо возбудителям, что и приводит к развитию простудного заболевания. В этом случае появление его может быть обусловлено аллергической природой. Возвращение в климатическую зону с определенным набором растительности может привести к развитию полиноза, ведь за время отпуска какие-то растения начали свое цветение. Здесь важно проанализировать ситуацию, как было в прошлом году, как протекал кашель, какие еще симптомы его сопровождали. Кашель, связанный с физической нагрузкой. Кашель после бега возникает в тех случаях, когда нагрузки для данного организма слишком велики. Это может быть после перенесенных простудных заболеваний, патологии со стороны органов дыхания или сердечно-сосудистой системы, наличие курения в анамнезе. Беспокойство может возникать, если он стал мешать выполнять привычную нагрузку или появляется среди детей в одной возрастной группе. В этих случаях необходимо обратиться к врачу, чтобы проанализировать ситуацию и провести обследование. Послеоперационный кашель. Кашель после операции встречается при использовании общего наркоза. В этом случае его появление обусловлено способом подачи анестезирующего вещества с помощью резиновой трубки, которая может оказать травмирующее действие. Таков же механизм может иметь место и при проведении бронхоскопии. Специальное лечение при этом проводить не требуется. В течение 3 дней состояние нормализуется. Однако в некоторых случаях имеет место и более грозное осложнение послеоперационного течения, развитие пневмонии, которое является следствием лежачего положения и общего ослабления иммунитета. В связи с этим после операции обязательно назначаются профилактические мероприятия, направленные на увеличение дыхательной функции легких. Если же диагноз подтвержден, то назначается курс антибиотикотерапии. Итак, наличие кашля может быть обусловлено разнообразными факторами и заболеваниями. Для устранения его необходимо определиться с причинами появления, изучить характер кашля, а затем приступать к лечению. В ряде случаев специальная терапия не потребуется. Достаточно назначить корректное лечение того заболевания, которое привело к развитию данной симптоматики. Однако во всех случаях длительное сохранение такого симптома должно насторожить в отношении серьезных осложнений и послужить поводом для обследования пациента. Читайте далее лечение кашля бананом. Что делать, если кашель долго не проходит? Как специальные пластыри помогают избавиться от кашля? Как средство помогать при заболевании?